Если вы все-таки из тех людей, кто хочет, чтобы у вас дверь была с наличником, и вы любите современные интерьеры, есть как бы такой компромиссный вариант. Это двери с компланарным коробом. Компланарный короб – это когда у вас плоскость вашего дверного полотна совпадает с плоскостью наличника. Видите, то есть это одно целое, а не утоплено, как в классических дверях. И благодаря этому дверь смотрится все равно хорошо и по-современному, несмотря на то, что на ней есть как бы вот эти наличники, которые можно уже пристыковать потом в дальнейшем плинтус и решить ваши основные проблемы и вопросы.